Давай. Вот она причина. Ну все, хватит. Да я уж понял. И... Вон на башке сними, вот. То, что вот поршнем доставало. Не здесь. Прокладка наверху осталась. А здесь можно снять Вот. вот. Не, вот. Вот Вот. эту, вот эту Где-то там офигительную. штучка. Офигительная штучка. От прошлого залома. О, я нашел там отверстие, прикинь. Тут есть отверстие? Да. Да ну нахуй. Было. О, ну, видишь. Вон кусок. Вот кусок. От натяжителя когда-то сломанного. Это канал, в котором должно сливаться Вот, масло. вот еще один кусочек. Вон там вот еще один. Ой, а вот еще один. Вот он, еще один. О. Там еще. Там, по-моему, Макс натяжка уже, блин. Вон они, бля, забиты. И вот еще. Вот он. Ну это жопа. Вот он. Вот, оставь. А, вот. Туда улетел, все. В башке. С той стороны выпал. Вот еще один. Давай опустим машину на поршень. Посмотрим. О. Да это все ясно, блядь, тут пиздец. Может, не надо слушать наш плачущий подъем? Ну, чуть пониже, вот эти видно было. 1, 2. Да видно, видно. Вот он, этот поршень, который доставал до клапанов. Ну, состояние каналов, опять же. Мы его не продували. Его никто не продувал. Ну, да это уже не подозрение, это факт, что там то же самое. Так что, видимо, замена мотора. А может
и ремонт.